За окном вовсю играет весна, и ко всем подкрадывается прекрасное чувство любовь. У каждого есть своя история, и какая ждет зрителя, расскажут Александр Скрип и Анна Калашникова в песне «История любви». На днях в стенах уютного клуба «Руки вверх бар», который хранит в себе все лучшие моменты 90-х, прошла презентация песни и клипа Александра Скрип и Анны Калашниковой «История любви». Очень рада этому творческому союзу, потому что песня, она вне времени, она такая вечная, мне кажется, она не то чтобы модная, не модная, она шлягер, на мой взгляд. И очень хочется, чтобы сегодня оценили все наши гости, все наши друзья нашу работу. И на самом деле это первый такой с ним дуэт творческий. Как-то он быстро так родился, все зародилось. Надеюсь, что это было не зря. Использовалось больше 12 локаций и огромное разнообразие костюмов. По сюжету главная героиня лишена зрения, однако это не стало преградой для зарождения настоящей любви, благодаря которой героиня не только обрела искренние чувства, но и смогла по-настоящему взглянуть на мир. Было несколько локаций, то есть это было 5 или 6 локаций, даже больше. Съемки проходили в Москве. Вот, ну, как бы мы не привязывались к сезонности, снимали их, съемки были практически везде в помещениях, и только в одном месте съемки были на улице. Я благодарю команду, добрый вечер. Команду твою, Спасибо. мою команду за то, что помогли сделать все, что сейчас происходит, и клип, и песню, и собрать презентацию. Да. В реализации клипа помогали актеры, известные тиктокеры и постановщики, среди которых Диана Рудакова, Элина Воронцова, Павел Соколов и другие. Безграничное веселье подарили ведущие мероприятия Роман Миров и Светлана Прель. Помимо презентации клипа, в рамках вечера были организованы розыгрыш призов, зажигательные игры и вишенкой на торте стали выступления известных исполнителей и звезд ТикТока. Песня хорошая, прекрасная, благодарю. Вообще очень хорошее слово «благодарю». Надо всегда говорить, ну кто вам говорит спасибо, а я всегда говорю благодарю, потому что благодарю. С Александром Скрип знаком уже несколько лет, и мы общаемся, дружим, устраиваем такие вот мероприятия, встречаемся. За что ему спасибо, за то, что он организовывает такие встречи, благодаря которым мы с артистами пересекаемся. Это приятно. Я ее услышала. Я говорю: Саша, я влюблена в эту песню уже, просто сразу, сходу. Она мне очень нравится. Потом, эмоции были. Слушайте, но, во-первых, я люблю, когда мужчина поет женщине. Наверное, все девочки мы любим, да? Когда нас называют принцессами, королевами, когда человек поет «спасибо, благодарю за то, что люблю». Это такие глубокие, легкие, но в то же время глубокие слова, которые до глубины души трогают. Презентация клипа действительно прошла с размахом, и гости вечера по достоинству оценили работу творческого дуэта. Что, если не восторженные взгляды зрителей и искренняя радость друзей могут радовать настоящего артиста? Трепетную историю любви в исполнении Александра Скрип и Анны Калашниковой вы можете посмотреть на телеканале Music Box Gold.